Пожалуйста. Я как гражданин Украины, как налогоплательщик хотел бы высказать совершенно другую мысль, чем вы говорите. Мне все равно, сколько им заплатили. Мне важно, украли ли вы на лекарствах деньги. Вот это я хочу знать. И я вам могу сказать, что из всего, что вы здесь говорили, вы не сказали ни слова по поводу того, украли ваше правительство деньги на лекарствах, на скорых помощях или нет сколько можно было людей за это спасти, сколько это денег налогоплательщика. Вы говорили о том, сколько им заплатили, и убил Кравченко Гангадзе или не убил. Меня это сегодня не интересует. Мы обсуждаем одно. Была коррупция в вашем правительстве или не было? Это первое. И второе. И второе. Вы знаете, вот этот пример очень показательный для сегодняшних чиновников. И я хочу всех попросить чиновников, которые сегодня а вы смотрят. Сегодняшний Секундочку. Я хочу Нет, попросить. Вы Но вы подождите, чиновник. вы мне зададите вопрос, когда я закончу. Вы сегодняшний Секундочку. Чиновник. Так вот, я хочу обратиться ко всем чиновникам и к себе лично. И к себе, и к себе лично. Вот это должен быть всем пример, чтобы все знали, что если мы будем воровать деньги нашего народа, налогоплательщиков, вот будет вот такое вот обязательно в следующем правительстве и опять представление или как вы хотите. И должен быть суд. И я думаю, что наши коррупционеры будут осуждены опять в Америке и в Англии. Поэтому я предлагаю закончить эту передачу на этой ноте и дождаться решения суда. Не смейтесь. Потому что человек, который крал на лекарствах, не имеет права вообще морального смеяться.